сказал 150 рублей. Угу. Ну, видишь, грудку съели, востребована, 451. Но она хотя бы свежая, понимаешь? Потому что неизвестно, что будет в этом, ну, Ну, в Окее и так далее. Ну, мы сейчас съездим туда, там посмотрим. Нам одной мало. Угу. Ну, мы будем вообще ее делать, нет? ну, это Мне хули. кажется, у меня нет на это времени. Ну, это хули. Ну, давай возьмем еще тушкана. Угу.